Задыхаетесь, не можете найти выход. Ты бы это случилось ночью, тем более. Можете не проснувшись. А так включается ионизатор воздуха автоматически. Буквально считанные минуты дым осаждается, помещение свободы. Даже я не стою в то время. Мы показываем эксперименты с катушками Тесла, разных видов, у нас их несколько, даем потрогать молнии руками, показываем плазму и предоставляем возможность нарисовать картину на специальном приборе, который называется у нас сумасшедший художник или спинард. Главной отличительной особенностью этого прибора является то, что даже человек, который совершенно ничего э, не умеет делать в художественном смысле, творит настоящие шедевры с помощью центробежной силы и науки. Потому что наука это весело. Ой, ребята, открываем глаза. Я случайно разломал. Держи. Нужно Папа. все собрать, кто мне поможет. Просто Нет. если мы не соберем, меня накажут. А и это на, будет на, очень плохо. Но, по-моему, вот это первая деталь. Начинается, кажется, с этого. А вот куда все остальное честное без понятия. Вот куда-то это надо Девочки. ставить, без понятия, куда. Еще вот какие-то детали, откуда они взяли. Собирайте. Держи. По-моему, по, по что-то не, не так, не так. Что-то вы не так собрали. Вот кажется. Вот что-то не хватает. что так. Да. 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 Вот так. Молодцы! Вот, О, молодцы. спасибо вам а большое. Теперь как тебя зовут? Все учебные заведения, другие организации, которые популяризируют науку, вот имеют возможность представить себя здесь. Поэтому мы колледж Фарма... национального фармацевтического университета. Представляем здесь самые разнообразные направления, все наши специальности. Ну и, естественно, чем заинтересовать? Интересными опытами, химическими опытами, получение использования там, целебных масел, производства мыл целебных. То есть то, что особенно в общем, нравится и, самое главное, полезно регулируешь подачу. А, здесь... А? А, здесь...